Всем привет, с вами я. Сегодня мы поиграем игру Метель Грау Эмили. Погнали. Сегодня у подруги была вечеринка. Много гостей. Так, сразу проверяем, есть ли ручка. Нету, ну ничего. Забираем отмычку. Открываем ящик. И открываем Нужно теперь поскорее найти камеру. выход. Так, закрываем дверь, включаем свет. Пароль 102. Вот ручка как раз. Все запираем, чтобы маньяк не заметил. Открываем дверь. Забираем ром. И забираем лед. Закидываем в микроволновку. Нет! Надо быстро вернуться в камеру. Так, закрываем. Надеюсь, он ничего не И заметил. заходим. Будто нас не было. Вот он идет как раз. Мы можем потом весь подвал у нас в распоряжении. Подождем немного, когда он уйдет. Ну, вроде все на месте. Давай, уходи. Все, усо, теперь надо забирать, теперь надо уходить. Так, закрываем. Забираем сразу проскобуться. И забираем ключ. Открываем, если ведро нету. Ну ничего, открываем ящичек. Тут у нас ножницы от кладовки. Открываем. Сразу забираем ключ от щитка. И ведро вот как раз. Идем заполним ведро ванной. Открываем. И все, теперь у нас есть ведро. Идем и забираем. Вот, все. Масленка теперь у нас, только она пустая, нам надо ее заполнить. Заполнили. Теперь надо смазать рычаг. Проклятие. И забираем. Ладно. Надеюсь, он в эту комнату не зайдет. Вот он засол. Погоди-ка. Здесь кто-то был? Ну, вроде все на месте. Все, усол. Теперь открываем лифт. Надо сначала щиток открыть. Все, теперь у нас есть питание. Нам нужно 24 вольта. Не хватает. Зато не так сделали. Попробуем еще раз.
Еще, похоже, мы неправильно сделали. Да, еще раз попробуем, ничего страшного. О, все, сделали. Забираем невидимые чернилы. Не успеем. Ладно, надеюсь, он в эту комнату не зайдет. Ух, успели. А? Так, погоди. Надо его закрыть. Здесь кто-то Сначала был? надо посмотреть пароль. Под сейф. Ну, вроде все на месте. Все, ушел. Теперь посмотрим пароль. 3869. Еще раз запомним. Твою же. Давай, включаем Что комплект. за черт? Все закрываем. Нужно запереть Еще раз его, когда посмотрим, он чтобы зайдет в точно не комнату. забыть. Ой, чуть в капкане наступили. Да, нам надо его запилить. Толпаный компрессор. Давай. Все, закрываем. Быстро, быстро. А ну живо, открыла дверь! Открываем сейф. Нужно сваливать отсюда, пока он не выбил дверь. 3869. Собираем ключ-карту и бежим. Думай быстрее. Все, идем. И подождем. Все, мы сбежали. Спасибо за просмотр, ставьте лайки, подписывайтесь, не судите сразу. Я старался очень. До свидания.